Вас как зовут? Чего? Вас как зовут? Алексей. Вы откуда, Алексей? С Приморья. Сколько вы, блядь? Сорок. Семья есть? Да. Расскажите, пожалуйста, про тот день, когда Россия напала на Украину. Что вы помните? Ну, я помню, что объявили мобилизацию. И Россия у меня информация такая была, как, как, опять с телевизором, что ДНР и ЛНР попросили у России помощь. И Россия как бы ее не отказала. После того, где-то феврале началось, не помню. Скажите, о чем вы разговаривали с вашими друзьями, с родственниками, вот когда узнали о том, что, боже, полномасштабное нападение ну, вот произошло. Ну, я лично говорю, что это все добро как бы не кончится. Это все фигня, вот эта вот война, вот это вот толстосумов. Они там не могут что-то поделить, а в оконцовке страдают. Как бы простые пацаны, простые крестьяне, которые живут в поселках. Так как вы многие думали о вас? Ну, как бы, да. Многие думали, а что против власти? Никто не хочет идти. Потому что там роз закрывают быстро. А что хорошего для вас сделала, ваша власть, что вы не хотите против нее идти? Ну, во-первых, я один ничего, конечно, не смогу. Абсолютно ничего не, не смогу сделать. А так... Расскажите, пожалуйста, как вы живете? У вас свой дом, а какие в нем удобства есть? Огород, что у вас есть? Есть дом, удобство на улице, потому что все дорого. Провести воду, поставить санузел, построить, там пристроить, ремонты. Все просто дорого. Я работал кочегаром, получал 20 тысяч, просто ему ну, прожить и отремонтироваться, это просто тяжело, просто тяжело. И как бы мне еще, вот, лично меня вот, как бы зацепило то, что на югах вот, Казахстанский край, он весь газифицированный, а при море нет, хотя и газ есть. Скажите, а вам не приходило в голову требовать от властей, чтобы вы жили по-человечески? Ну, мне, мне в голову лично не приходило. Почему? Вас все устраивало? Вас устраивало жить без удобства? Ну, против власти тоже не попрешь. А почему не попрешь? Ну, то почему, я не понимаю. Вот был по телевизору кипиш. Одного гулятора прикрыли. Он стал Хабаровский, по-моему. Встал, встал у руля, распродал все вахты, яхты, махты, короче. как так вот? Он детей кормите как? хоть ну вот, там по есть, там так, а он нет, так. Он говорит, как? Вот как вот детей делите на богатых и бедных? Все этого человека просто убрали технично. Просто так все это замылили, все это убрали. Пол России поднималось тогда. Почти. И что толку? Толку никакого. Ну, если бы вы поподнимались подольше, если бы у вас было побольше. Не ну... знаю, я как бы в политике, сильно в политику нос не засовываю, она мне как бы она неинтересна. Я человек семейный, и мне больше проблем волнует это а же творится в моей семье, а не политика. Потому что политика, наверное, не мое. Алексей, а при чем здесь политика? Ведь речь идет об элементарных вещах, об унитазе в доме, о газе, в вашей газовой печке, о воде в вашей ванной. Ведь разве это политика? Ну а почему бы не политика, если губернатором нет дела сетевого газа завести? Подею меня в приморе. Вы губернатору платите зарплату. Губернатор получает да. зарплату с ваших налогов. Да. Почему директор вашего предприятия имеет право требовать с вас хорошего выполнения вашей работы? А вы, платящие деньги губернатору, не требуете с него хорошего выполнения его работы. Но я не задавался такими вопросами глобальными. Мне как бы я жил в свое очень плохо. И мне, в принципе, устраивало то что, я, то, что у меня есть на, на, на данный момент. А как плохо? Ну, я жил примерно по помойках. Молода, скитался. Почему? Ну, семья распалась. Вы семья распалась. Мама 2000, 95-го умерла, отец 2000. Все. Я остался на улице один. Всем дела нет. А дом ваш это до того или вот такой, или сейчас вот перед тем, как вы... Ну, я, получается, с юга приехал в Приморье, Примор я нашел женщину, с ней сошелся. Ну, ты по капиталу добавили. Садочку купили дом за 500. Теперь там ремонт надо делать. То есть вы собирались там все сделать за эти деньги, которые вы здесь заработаете? Ну да. А вам кажется, что это очень, очень неправильно? Вы же здесь убиваете наших людей убивайте наших детей, наших братьев, мужей, сыновей. Вот за то, чтобы построить себе дом и сделать там ремонт, Леш. Ну, приехал сюда, я понимаю, что да. А. неправильно. Леша, когда вы поняли, что неправильно, когда вы в плен попали? Нет, почему? Даже не с пучки отходили. Просто не, не прикрытие ничего, просто пустили на мясо и все. Не прикрытие ничего, никак. Смотрите, как получается. Если бы вы наступали успешно, вы бы не думали о таких вещах, да? Что вы убиваете наших людей? Так? Почему? Я в этом вопросе, как бы. Немножко по-другому думал. А как вы думаете? Ну, если брать войну... Тут либо ты застрелишь, либо тебя. Но... Я бы вообще никого не хотел бы убивать. Подождите. Если брать войну, либо ты, либо тебя... Но ведь вы же пришли в мой дом, не я в ваш. По телевизору. А вы видели, что там происходит? Нет. Увидели, что там дома затоплены? Дома, в которых было все, в которых жили семьи, росли дети, в которых, извините меня, были унитазы, вода, огородики, сады красивые. Люди на эти дома работали всю жизнь. Есть и другая сторона многие люди не смогли с них выбраться, потому что они были прикованы к постели, они были старенькие. То есть вы... Как вы объясняете, зачем это делалось вообще? Я не знаю. У меня нет на ответа на этот вопрос. Зачем взрывать ГЭС? Устраивать, устраивать потопы. Ну, вы же сами говорите, что война, вот, да, Нас за что? Ну, я имею в виду, что если непосредственно в тебя стреляют, именно, я имею в виду, именно вот это, а не так, что просто взял, без, без предупреждения по человека. взял и застрелил. Ну, а разве это не так происходит? А вы в четыре да, четырех до пяти, по классической схеме фашистов, пересекли границу на танках, самолеты. Ну, все как положено вообще в этом. Все как, все как делали фашисты. Вы пришли на нашу землю, на нашу. Не наоборот же было. То есть вы пришли с войной. Ну, меня призвали. Я пошел. Отказ, отказаться это уклонение статья срок просто как бы ну а тут смерть тоже как-то вроде палка двух концов вы были уверены что вас здесь не убьют да нет почему всякое может быть Куда с ней отходил. Я уже жизнью попрощался. Я думал, если меня увезут в этот госпиталь, я хотел этот вопрос поднять. Почему? Что за мясорубка? Почему нас не эвакуировали? Почему это все вот это вот неорганизовано? Я что, на убой приехал? Семья у меня есть. Ну даже, может быть, какая-то тактика. Что-то, как-то. К сожалению, Желаний нету больше ехать вообще. к сожалению, давайте так вот честно. Вы же рабы. Вас пошлют, а вы пойдете. Иначе бы не пошли туда с самого начала, сюда к нам. Так ведь? Ну, с одной стороны, да. Просто если ты отказываешься, тебе там сорока лепят. От двух до пяти. За неуклонение. А жить в аду, когда вас обстреливают? прекрасно понимаю, что вы нас ненавидите, но мне очень бы хотелось, чтобы вы понимали, что нам есть больше оснований ненавидеть вас. Вы полностью изменили